Мы начинаем мою любимую тему недвижимость. Она мне нравится по многим причинам. Сейчас я приведу пример того, как разительно рынок недвижимости отличается от фондового рынка. Например, я покупаю акцию за $10, а затем ее цена возрастает до 20. Следовательно, прибыль будет $10. Но мне достается не вся сумма. Сегодня налог на такого рода прибыль составляет около 35%, если я продаю акцию, и 15%, если я ее покупаю. Не скажу, что недвижимость полностью лишена налогообложения. Но дела здесь обстоят по-иному. Допустим, я покупаю какую-то недвижимость за $100 000. За пару лет ее цена поднимается до $300 000. Продав эту недвижимость, я получу $200 000 прибыли, и мне придется заплатить государству всего 15%. Это не так уж и плохо, поскольку, сделая я это еще год назад, мне пришлось бы расстаться с 35% своих денег. Но вся прелесть недвижимости заключается в том, что я могу заключить сделку о продаже через агентство по недвижимости. Если всю капитальную прибыль с этой сделки я потрачу на приобретение у того же агентства более крупной недвижимости, скажем, стоимостью в $1 миллион, и внесу эти 200 000 как авансовый платеж, то эта сумма останется нетронутой налогами. Это позволяет мне самому распоряжаться налогами на мою прибыль и получать еще большие прибыли с течением времени. Формально мы обязаны платить налоги на прибыль, но многие люди не делают этого, заключая подобные сделки, пока им самим это не надоест. В этом и есть преимущество недвижимости. Специалисты по недвижимости и всевозможные брокеры помогут вам найти наиболее приемлемые для вас варианты с наименьшими затратами и наибольшей возможностью возможной прибылью. Итак, самым большим преимуществом рынка недвижимости перед рынком ценных бумаг является то, что вы продаете, но не платите налогов на прибыль. Without having to pay that much in taxes. And so that's one of the advantages of real estate over paper assets such as stocks, bonds, and mutual funds. You can actually sell, but not have to pay the taxes.